топотом. Будьте аккуратны по в Европе. Семьи, кто с детьми ездит в Европу, будьте аккуратными. В Швеции, по всей Европе, даже в Швеции и других европейских стран забирают украинских детей у родителей. По причине забирают детей. Будьте аккуратны, пожалуйста. Будь та в европейских странах забирают детей в украинцев. В украинских семьях забирают детей. Будьте, будь ласка, аккуратно, друзья. Топлом, будьте все аккуратно, будь, ласочка. Будьте. Будьте, будь ласка. дам Топ, топ, топ. Валка, валка. Так само, как у нас в европейской стране, где мы находимся, собрали нас трех детей незаконно, насильно отняли. Валка, валка двух детей насильно забрали 26 на 4 2024 -го, году -го, э, старшеньку год и 4 месяца а другого ребенка только она родилась виктория набрали 26 на 4 -го, 2026 году 20 -го, 24 году 26 на -го, 4 2024 году -го, забрали на сильный дв двух детей девчонок а 15 на 5 -го, 2025 году забрали насильно у мамы с груди только-только она родился ребенок в больнице Пришла, док доктор, и э, забрала ребенка и унесла в службу детей дала до Ладотыну прямо в больнице. Такая ситуация у нас. Мы сейчас решаем вопрос. Добиваемся забрать детей назад. И воюем с анаби-коммун. То-пада. Велка, велка. то Такая ситуация, ребята. Передавайте всем украинцам стафету, чтобы никто не ездил в Европу. Если ехать в Европу, будьте аккуратны. Детей забирают спокойно в семьях. И их, им пофиг. У них, просто по всей Европе нет рождаемости. И детей забирают наши туда, чтобы было рождаемость. Велка, велка. Тап, тап, тап. Чтобы было рождаемость по всей Европе, дети забирают наших украинских детей. Тапа, да. Тапа, тапа. И будет